Выход, все. Давай, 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 подъем, давай, давай. Давай, давай, давай. Так, на разведку. Говорят, на Кавказе живет дикий народ. Говорят, горцы носят папахи круглый год. Говорят, многоженство у них до сих пор. И живут, говорят, сотни лет, 10 год. А еще говорят, что джигит не джигит, если он как муслимый шакал от врага побежит. А еще говорят, что храбрец только тот, кто сумеет хоть чем-то у публики вызвать